Вербное воскресенье считается одним из самых значимых праздников в православии. Это переходящий церковный праздник. С вербного воскресенья начинается последняя страстная неделя поста, предшествующая Пасхе. Вербное воскресенье – это народное название. В церковном календаре – вход Господень в Иерусалим. Есть и другие названия – цветная или цветоносная неделя. Праздник входа Господня в Иерусалим, когда Господь входит в Иерусалим не как будущий царь, а как уже царь, совершивший эту победу. И символика того, что он входит на ослике, въезжает в Иерусалим на ослике смиренно, как раз таки для древних жителей Иерусалима значило, должно было, по идее, значить то, что он не на войну идет, как царь, который на коне выезжает на войну, а как царь с победой, смиренно на ослике, возвращающийся в родной город с миром. И вот этот мир и жизнь Господь ты принес нам. Но те жители Иерусалима не узнали, не распознали своего истинного царя, Бога, которому они должны были служить, и знания которым и должны были быть в их сердцах и делах. И те же жители Иерусалима, которые вот сейчас, сегодня радостно встречали Христа криками «Осанна», торжествующими криками, буквально через 4 дня будут кричать «Распни, распни Его, кровь Его на нас и на детях наших». И вот эта ужасная перемена в людях, которые как бы подтверждают, что мы ошиблись, мы ждали земного царя, а что ты нам принес? Вот это воспоминание, оно и направляет нашу веру, наше размышление в нужную сторону. Ведь мы ждем не земного царя, который решит наши земные проблемы, который повысит нам зарплату, там, воспитает наших детей, там, построит за нас нам дом и научит нас чему-нибудь. Мы верим в Христа Спасителя, который показал нам дорогу в жизнь вечную. И вот этот вход Господень в Иерусалим для нас и является началом этой дороги в жизнь вечную, когда мы также торжествующие в храме с букетами цветов и с ветками вербы встречаем истинного Царя, который не краткосрочные наши проблемы решает, а целиком изменяет жизнь человека, который не решает наши временные земные проблемы, а дарует нам жизнь вечную.